И всем привет, с вами Ремикс. И я продолжаю свою рубрику Modern House. И в этом видео я покажу, как сделать вот такой вот каминчик. Так, для этого нам понадобится полублок, кирпичные ступеньки, булыжник, лава, адский камень и огнево. И кто хочет, может еще вот так вот. И стекло нам еще понадобится. Так, ну что ж, приступим. Берем, я буду делать вот это вот, и берем и делаем 6 блоков. И заставляем вот такую вот пластиночку. Так. Так. И делаем теперь лесенки. Так, раз. Вот такую вот конструкцию. Вы можете сделать поменьше, но у меня камин такого размера будет. И все делаем. Вот это вот убираем. Так, да. И теперь делаем тут платформочку. 6 на 6 блоков. 6 блоков нужно, потому что мы вот тут еще будем заставлять. Потому что я один раз без этого заставил, и у меня вся лава разлилась. Так. Угу. Вот так вот, вот так вот, вот так вот, вот так вот, вот так вот. И вот тут вот. Все. Угу. Так. Теперь делаем вот так вот. Опа, опускаемся. И как вот тут вот заставляем полублоками. Ну, у нас камин будет побольше, чем этот. И капельку другой вообще будет он у нас. Так. Вот так вот сделали. И после этого делаем ступеньки. Тут. Так вот. И вот так вот мы сделаем. Дальше мы... Ну, давайте уже продолжим платформочку. Это я просто делал пробную версию каминчика. Поэтому этот, ну, вообще будет сильно отличаться даже. Так, и мы вот тут вот... Ой, блок. Так. И огоньком. Вот у нас почти все готово. Теперь для красоты заставляем. Вот так вот все. Все, у нас камин, можно сказать, готов. Только вместо стекла мы ставим вот это вот. Вот, все. Давайте. И вот так вот в конце. Для красоты. И самый последний такой штрих — это заливание лавы. Если вы без этих, то лава просто начнет по бокам разливаться. Сейчас у нас лаву затопит. Видите, вот тут вот сделана пробная версия, а вот тут вот я сделал в виде домика. Мне показалось, что так покрасивее будет. И готово. Так, всем спасибо за просмотр. С вами был Ремикс. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!